послевоенные годы. Какой же след оставила война в вашей семье? Я конкретно не могу сказать, что, вот, допустим, военные годы, что мне очень было трудно, что очень тяжело, я не могу этого сказать, потому что я помню, что дрова пилили вручную, я помню, что всегда меня, ну и у нас старшие были дети в семье еще, где-то с собой брали, где-то как, но, по крайней мере, я не участвовала столько, сколько моим старшим, да, досталось. Как-то меня лелеяли больше, потому что младше меня уж никто не дожидал, я через 8 лет родилась, отцу было 45 лет, и, в общем, я, как любимый ребенок. Вот я даже сказать, что было очень трудно, я не могу так сказать. Было, что вручную пилили дрова, там привезут много. Вот это помню. А то, что в детстве, что война была, что голодовали, я не могу сказать это. Но все-таки вы же в сельской местности жили, это всегда свой огород и свое хозяйство. Вот, и поэтому я думаю, что послевоенные годы, все-таки это 48-й год, да, конечно, это уже период, когда экономика более-менее начала вставать. Я помню так, что в семье держали много скотины. Была корова, что-то поросенка, я помню, какие-то незаурядицы какие-то, все кормили, что-то бегали. Носом у меня вот так, меня лелеяли, я так думаю. Скажите, а кто из вашей семьи участвовал в Великой Отечественной войне? Я думаю, что очень важную роль для меня это самое значимое, что отец у меня воевал. И не то, что воевал, он пришел в звание капитана, и его военный путь, конечно, он хотел много рассказать, вот уже в институте училась, в школе. Да мне это вроде как не нужно было, а на самом деле вот он такой добрый был, я же знаю, что в деревне все там матерятся, там, допустим, сюда. Я никогда не слышала от него, никогда. Он был такой какой-то внимательный. Куда-то в город он меня привозил, где-то надо было учиться. Мне кажется, он пожалел меня и привез обратно в деревню. Я закончила 11 классов, я говорю, я вспоминаю о нем как вот о таком добром человеке. Вот сейчас даже таких людей нет, наверное. Ведь в семье всяко бывает, наверное. Мама была на 13 лет моложе. Всякий момент он пришел там с войны, матерятся все, а я от него не слышала. А сколько ему лет было, когда он с войны пришел? Я даже не могу сейчас сказать, сколько лет конкретно. Если я родилась в 45 лет, ему было, да? Получается, где-то, наверное, 42-43 да, ориентировочно. Да. А скажите, какие-то вот события яркие, военные годы он рассказывал вам? И про полководцев, и про военных, с кем он воевал, где он был. Вот кого-то ранили, кого-то вот может. Я помню, он такой пистолет привозил, даже кобура вот такая осталась. Куда пистолет делся? Может, он сдал, может, он в райкоме партии тогда работал. Может, попросили, но я знаю, что вот это вот, кобура или как-то, вот. А ему, видимо, было разрешено в то время, значит, раз в звание капитана он пришел, наверное, можно было. И вот эта коробочка такая, кобура или как называется, я не знаю, мы играли, там фотографии держали, все. Даже про отца, вот, мне кажется, даже сравнить не с кем. Вот он настолько был человечный, настолько он меня уважал, то, что поздний ребенок или как, и что он прямо, когда я поступила в институт, он даже не хотел. Жалко было расставаться. Да, жалко было. И когда на сторону едете. Да, паспорта ведь тогда не давали деревенским. Как-то вот он. Вот, доченька, сейчас уже паспорт получишь, уедешь от нас. Мне, казалось, так и надо.
А скажите, а вот среди ваших соседей, да, то есть деревня Балма, она в принципе не очень большая, все равно там друг друга все знают. Какие-то вот истории такие вам известны, кто вот прошел войну, там рассказал о каких-то случаях интересных? Ну, я не знаю, в деревне не очень много было мужчин, и они все друг друга знали, кто с кем воевал, кто где воевал. Я не могу сейчас поименно сказать, я только могу сказать, что с их детьми мы вот лен теребили, свиней пастушили. Даже вот подружка рассказывает какие-то облака, потом людей строили из этих облаков. Я даже... А то, что на зернотоке, ну, все время работа, потом на это косили, загребали вот это сено, да. Я не помню, что у меня было свободное время, что мне никуда девать. Даже поступала в институт, сначала вот столько выкопай картошки, столько рядов, никто не спрашивал То даже. есть дали задачу, Да, выполняй. да. Мгм. Ну, конечно, если еще хозяйство было, нужно, как говорится, принимать участие. Да, всем. я даже не помню, что я когда-то уроки учила, это второстепенно. Анастасия Родионовна, а какие у вас в детстве были любимые игры? Как вы культурно-массово отдыхали в своей деревне? Ну вот в школе еще, начальная школа у нас была, Балминская, там до 4 класса обучали. И вот мы в круг вставали, так вот что-то круг делали, и потом какие-то песни пели. И одна девочка, ну там подружка у меня, она тоже здесь живет, и вот так вот каждый раз вот за руку, у тебя такие мягкие руки. И все вот так хотели за мою руку держаться. Ну так вот интересно было все равно, в детстве вспоминаешь, да. Ну самое главное, вот в кругу пели, а кто там впереди, кто там, кто должен петь, кто не должен, я это тоже не помню. А так, на зернотоке, вот уже, ну, где-то я училась в каком-то классе, на зернотоке, там тоже играли. Ну, детство есть детство. Например, кто-то спрячется там за холмик, да, и ни с того ни с сего как выйдет, как будто вот как волк. Вот это вот мне запомнилось. И потом с концертами ездили, вот в Вишорке ездили, в Старой Кокси ездили, на какой-то машине грузовой, даже тента нет, ведь можно выпасть. Ну, по крайней мере, все с песнями, никто не выпал, никто ничего. И водители, ну, я не знаю, мы ведь уже, считай, что, ну, как, ну, не подростки, а девушки уже были, я так вот скажу. Ну, по крайней мере, мы по разным деревням ездили, я это точно помню. И все песни, песни. Несмотря на то, что вот на зернотоке, на сенокосе, такие уставшие, бригадир скажет, вот этот сток завершите, потом, значит, поедете. Мы делали все, чтобы только с концертом ехать. Ну, вот так помню. Анастасия Родионовна, а кем работал ваш отец после войны? Ну, я так скажу, вот в нашей деревне он был очень уважаемым человеком. И вот нужно было заявление писать, там на пенсию оформить когда. Он каждому написал заявление, потому что, ну, у него жизненный путь, наверное, вот такой. Он в райкоме партии работал, бригадиром работал. Там, значит, еще какие-то организовал мероприятия. По крайней мере, мне кажется, все вопросы, которые нужно было решить вот этим колхозникам, ведь уже колхоз был, ну, все вопросы разрешали через него. И вот я помню, как-то он уже на пенсии в то время был, что ли, возил молоко. Ну, для меня это было прямо рай какой-то, прокатиться на лошади, на телеге, и там фляги какие-то помню. И отец говорит, ну, хочешь сметаны, я тебе дам немножко. Ну, сколько немножко, я не помню, может быть, глоток, может, не знаю что, да. Ну, очень уважаемым человеком был в деревне. Я вот прямо горжусь своим отцом, что вот он для многих сделал заявление, помог написать. Кому-то нужно было, а в своей семье, значит, он там жене говорил, Ира, почему ты вышла косить? Еще никто не косит. Вот деревенский начнут косить, вот ты выйдешь, тогда ты выйдешь. Ну, он в строгости, конечно, нас держал и всю семью, вот как-то так. Хотя не строгий был он для меня.
Ну, по крайней мере, Мудрый. Мудрый, да. Много ли вернулось с войны раненых в деревню? Я вот конкретно не скажу, но как по моей памяти, было очень мало мужчин в деревне. Очень мало. Ровесников, отца, там как-то кто помоложе, кто постарше. Женщин гораздо было больше. И потом, вот я помню такие фамилии, с которыми мы учились, они, наверное, в Кельмезе, это немецкие фамилии, вот как Вебер, Гольцман, Броль, вот такие, значит, они же отца фамилии, да, вот это. Вот учились с нами вместе, но они, конечно, немецкий язык не знали. Ну, я знаю, что вот такие, ну, не русские, не удмуртские фамилии, вот такие вот были. Это пленные немцы были? Ну, пленные немцы, да, потому что же в Кельмезе сплавляли лес. И я знаю, что по разговорам, что вот эти пленные немцы работали на сплаве. Потому что же Кельмез это большая река была, большая очень. Даже, говорю, сплавляли лес в то время. Ну, вот это я помню. И они остались, Да, женились, да. создали семьи. Конечно, да, конечно. И вот дети учились вместе со мной. Анастасия Родионовна, какие у вас были в детстве мечты? Разные. И вот хотелось до сыта конфет поесть, пряников. А выбора вот были, обязательно привезу, там все по порции, вот это 200 грамм, это 300 грамм, это... И мы в очередь... Одни дети стояли, видимо, от родителей на работе, наверное. И вот 200 грамм таких конфет, 200 грамм таких, 200 грамм таких. Так вот, даже пряники нас заставляли с хлебом есть. Ну, мне так, конечно, хотелось вот вкус пряника запомнить. А конфеты тем более, конечно. Я к бабушке приходила, ну, они меня любили, конфеты давали так, без хлеба уже. И вот поэтому я бабушек очень любила туда в гости ходить. А так, мечта. Я даже не могу сказать, что хотела ли я учительницей быть или не хотела. Ну, просто химию, биологию я любила, наверное, больше, чем другие предметы. И пошла сдавать. Ну, у нас конкурс был такой, 6 человек на место. Потому что выпускались 10-классники и 11-классники, и все в кельмесской школе. 6 выпусков, то есть 6 классов было, ведь это ужас. И все пошли в ПЕД. Я говорю, я вспоминаю вот эти вот годы. И первый день, в день рождения сдавала химию. Ой, как я волновалась, сдала на 5. Ну, у нас декан был такой. Потом собеседование, когда уже все экзамены, там сочинения на 4 сдала, физику сдавала на 4, потом химию, 4 экзамена, я не помню. И вот уже когда собеседование, декан у нас Муканов был такой потешный, мне казалось тогда потешный, и спрашивает, а ты знаешь по-удмуртски? Так я говорю на удмуртском, и что-то он спросил такое вот это слово, я даже не помню. Думаю, такой странный декан, ага, и спрашивает меня вот это слово. Ну, конечно, я сразу сказала, раз говорю я на удмуртском. Ну, вот это я запомнила. А так я... Ой, этот институт мне достался. Ну, что, 26 рублей стипендии, или 24. Я где-то со 2-го курса начинаю, ну, уже санитаркой подрабатывала, и хотелось, думаю, куплю там мишка на севере 100 грамм. Ну, там 6 конфет, наверное, было 5. А это, думаю, съем я одну конфетку, ну и что, у меня еще 5 останется. Да ладно, ну вторую конфетку съем, так ведь еще 4. Ой, ну ладно, я наемся до сыта, и все, больше я не буду хотеть. А все равно хотелось конфет. И вот я вспоминаю вот эти студенческие годы, ну, нелегко мне достался институт, нелегко, потому что я подрабатывала, и как-то училась я не скажу, что у меня в дипломе много троек, нет, немного, но все равно готовилась к экзаменам, мне нужно было работать. В общем, Выживали. Жизнь не конфетка. А что бы вы хотели пожелать нашему молодому поколению?
Самое главное думать так, что деньги, они не идут вот как ручей. Надо их заработать, надо уметь работать. И, по крайней мере, не нужно искать вот какие-то легкие пути. Надо идти там, ну, куда тебя поставили, куда тебе больше нравится. Ну, по крайней мере, работать не покладая рук, а не то, что вот откуда-то тебе там присыплется, откуда-то деньги берутся, откуда-то... Я не знаю, даже острова закупают. Я вообще поражаюсь. Мы жили на свою зарплату, на свою стипендию. А вот сейчас подрастающее поколение хотят все иметь. Но главное не образование иметь, а все нам надо. Квартиру надо, машину надо, там легкую жизнь вот надо. А откуда ее взять? Не все так могут. Но мне кажется, все-таки больше от семьи зависит. Уж какое зерно заложишь, такое и прорастет оно. Я думаю так. Просто диву даешься иногда, вот, ну, едешь в транспорте или как, какие-то разговоры, вот он это купил, вот общается там. Потребительское Да. отношение к жизни. Ну, раз у нас такого не было, конечно, я не смотрю с воодушевлением на молодежь. Нет. То есть надо трудиться. Надо работать, Да. надо работать.